Доброго времени суток, обзор на пылесос Керхер. Вот его точная модель. Вот вам наклеечка сзади. Внешнее состояние у пылесоса примерно вот такое. Он у нас на колесиках. Комплект, вы спрашивали, в комплекте, к сожалению, у него ничего нету, вообще абсолютно ничего. Здесь у нас розетка есть. В комплекте у него, опять же, повторюсь, ничего нету, вот только сам пылесос как есть, провод у него не перебитый нигде, нормальный. Проверим работоспособность. Полностью исправный. Приятной покупки.